Да. И вот я вам хочу показать этот пост. Тут встретили знакомых, это фотограф. Расскажи, пожалуйста, что здесь происходит? Привет. Пока тишина. Блокпост самообороны, как они говорят, защищаются, как всегда, от киевских бандеровцев и фашистов. Прервался стрим Прервался, Богдана Кутепа, он, судя по всему, в Бельбеке э, находится, как только они а, нет, вот, опять восстановили связь с ним. Uh -huh. Мы с вами идем с поднятыми руками туда, хоть нас все знают, но мы стараемся, чтобы никаких лишних движений. Я хочу просить прощения, тут сильный ветер, если микрофон будет задувать, просто надо будет, давай еще раз, ну не еще раз, а дальше. Что тебе известно, что там внутри дальше? Внутри неизвестно ничего, говорят, все тихо же видите, вы слышите, ничего не горит, ничего не взрывается, все нормально. Но люди в камуфляже без опознавательных знаков, уже с пристегнутыми обоймами, уже с... Я видел, я не сильно разбираюсь, что-то типа шмеля, мухи, там что-то вот такое, такого плана гранатами. Гран один, да? да, один подходил. Я понял. Вот фотограф, который полез туда снимать, к нему прям подходит и просит его слезть. Давай, слезать, сам сам слезать, ся. Ся. Ну пусть он сделает один кадр и слезет. Да ну, пускай слезет. снимал вы не не его только ударит. Ну что? Слезь оттуда, безопасно. Видишь, слезь. В общем, так вы выглядит вы сейчас пост вы здесь на въезде в Бельбек. Здесь много иностранных журналистов, <постит> <постит> у них есть ну, а, аппаратура для стриминга и так дальше для прямых включений и дальше не пропускают журналистов. Э -э, как мы знаем, в интернете появлялась информация о том, что если до 16 украинские части не перейдут на сторону Российской Федерации, то э -э... Э, э, ну, действия. Мы не знаем, что это означает, но сейчас мы видим это Бурал, да? да, который блокирует э, дорогу, э, и там дальше ворота. Где-то до въезда на территорию военного аэродрома, отсюда где-то метров 400, наверное, ну, и, да. если так приблизительно. Вот, здесь... здесь самооборона. Знаю, Крыма э, и вот. А журналистов тоже туда нельзя, да? Ни российским, никаким. А? Никому, Никому нельзя. А? А, не а вы бы не рекомендовали попробовать? А вы бы не рекомендовали попробовать? Нет. То есть вы нас не пропустите, вы имеете в виду. То есть вы не рекомендовали бы мне пройти... Вы Это... просто не пустим. Я понял, а, Физически. Конечно, я понял. Как угодно, но мы туда не пройдем. Угу. А от, от чего вы защищаете аэродром? От, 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 но, от вас. А вот эти гражданские лица, да, которые там могут там вот какие опять включился Богдан. А... Мы мож... он говорит или мы можем продолжать? Да, ну... гре... Алло, греции, да что угодно, не знаю. Ну смотрите. Видели? Лейтенант. Написано. Да. Папа? Да, да свободный. Так точно, есть. А есть это у кого-нибудь маркер? Не знаю. Черный маркер есть кого-нибудь? Чтоб я написал, чтобы гуляли. Вы будете портить Чёрный... чужое имущество? Это моё имущество. Ваше личное? Здесь собралось около двух десятков журналистов, в том числе журналистов из разных стран. Франция, да? Это Франция Теле 1. Эм, вот. И э, они защищают аэродром от журналистов, как сказал э, лейтенант товарищ, который показал свои документы. Как вы думаете, какой? А вы знаете, что э, говорят, что в 16.00 там э, может быть или штурм, или что-то в этом мы роде? Мы самооборона, ага. мы смотрим за порядком. Что штурмы? Спасибо. Вот ты весь бельбек, даже если бы был штурм, то мы, в принципе, этого не сможем вам показать. Потому что, э, э, ну, дальше, дальше этого места журналистов не пускают, мотивируют тем, что мы все искажаем. Э, Только что по территории, то есть по пути из Бахчисарая сюда в Бельбек мы встретили еще один пост, пост, на котором дежурит. Э, мы не снимали, зная опыт наш. Вы знаете, как я лично пробирался в Крым, мы не снимали. Э, в этот раз из машины этот пост, но можно было снять, потому что в этот раз там были не казаки, не беркут с оружием, а были какие-то, я бы сказал, дети, это подростки в жилетах. Также вместе с ними там такие баррикады, они проверяли багажник, но салон не проверяли, и в этот раз им не надо было показывать документы и так дальше. Но с ними вместе дежурит автомобиль госавтоинспекции. Два инспектора ГАИ. Это по пути Севастополя, то есть Бахчисарай Севастополь. Вот. Сейчас эта вот дорога пошла на Саки. Туда не знаю что. Вот. И так выглядит этот пост самовороны. Самовороны. дальше стоят люди военные.